Саляму алейкум. От сестер, уехавших в Шам, слышим призыв переезжать туда, в Даруль-Харб. Мы проживаем не на землях ислама, но мы живем спокойно и можем выполнять все требования ислама. И нас в нашей стране не ущемляют. В чем хайр нам делать хиджру на место войны и становиться из тех, кто может помочь другим, в ряд тех, кому нужна помощь? И также дополнение к этому вопросу, что ответить тем, кто говорит, как вы можете жить в стране, которая нас в Шаме убивает, то есть те страны, против которых нас воюют. Вот джазакаллаху хайран. وإياك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. جزاه الله خيرا. Это хороший вопрос. И этот вопрос охватывает много наших, которые мы хотели ответить вопросов. И этот вопрос уже очень много задают. Это надо так параллельно начать. Сперва начнем, какой хукм хиджры в общем виде. Потом, какой хукм хиджру, женщины, чтобы хиджру делали. И остальные вопросы, которые тоже сестра задала. В первую очередь, это вопрос хиджры. Так пошла среди братьев, как будто она, другого вопроса, там другого хукма нету. Если уже даруль ислам есть и даруль куфр есть, обязательно должны хиджру делать, какое бы положение ни было, как бы трудно ни было, что бы ни случилось, как будто надо хиджру делать, такое же у братьев и сестер в голове лежит и стремятся сестры тем более туда попасть, какой бы опасность ни было. Из этого изначально начнем. Какой хукм это хиджри? Мы должны понять, хиджра, как остальные ахкамы шариа, все ахкамы фикха охватывает. Иногда бывает хиджра обязанным, иногда бывает хиджра сунна, иногда бывает хиджра нежелательно, иногда бывает хиджра харам. Иногда бывает хиджра мубах. Вот это все ахкамы фикха, которые имеют в виду дозволение, харам, это все охватывает этот хукм хиджры тоже. Все наши проблемы, которые происходят за что? За то, что спрашивают люди, или же разговаривают люди, как сказал Пророк саллаллаху руусун джухаль. Хадис Пророк саллаллаху сказал, Аллах субхану ва тааля говорит, от людей это знание не вытаскивает, не отбирает знания. А что делает? Ученые уходят, остаются кто? Главари, невежество, которые не знают. Нет знаний, их держат главарями, их спрашивают, и сами заблуждают, и без знаний сами заблуждаются и заблуждают других. Все эти ученые взяли, некоторые ученые сказали, хадис, никогда через ученых люди не заблуждаются. Как заблуждаются? Ученые уходят, и заблудшие люди, это не знающие люди, начинают разговаривать, и через них заблуждаются люди, мусульмане. Когда спрашивают тех людей, у кого знаний нету. В наше время что сказать, когда говорит имам Малик, рахимахуллах, Рабиа, его учитель, ученый, заплакал, говорит, когда мы спросили ему, о, Рабиа, что ты плачешь? Что стало? Какое-то тебе это бедствие пришло к тебе? Он сказал, нет, говорит, устуфтия ма ла ильма инда. Спрашивают фатву у того, у кого знаний нету. Это те времена, 2 век. Плачет ученые за то, что спрашивают люди у незнающих людей. В наше время что сказал бы? Каждый второй человек сам фатва дает, сам такфир делает, сами ридды приписывают, сами обязуют кого-то, сами ахкамы делают. Кто с ним не согласен, хоть большой ученый будет, и его сразу обвиняют в мурджизме, или же такфиризме, или же хариджизме. Это болезнь. Болезнь вот этих вопросов, тоже возникновение вопросов, что хиджру надо делать или нет, тоже такой же болезнь. Обязательно хиджру надо делать, фарду айн, фарду кифая, сами ахкамы делают и навязывают на людей то, что они не могут таскать. В частности, вопрос хиджру в Даруль-Харб, те места, где идет война. Да. Как сказал, в первую очередь, хукм хиджра, как я сказал, обхватывает все ахками. Ваджиб, мубах, даже может быть даруль куфру,
хиджру делать, к дару куфру тоже может быть хукму. Когда одном дару куфру угнетают ислам, в другом есть король, который справедливый. Как был, с Мекки хиджру сделали куда? Эфиопию, Хабаша. Из этого имам Шафии, рахимахуллах, и имам Ахмад, они тафсир делают. Если мусульманин может свою религию не скрывать в даруль куфре и не боится от фитны, тогда хиджра на него этого человека не обязан. С даруль куфру хиджра, если он даруль куфру может свою религию показать и не скрывает свою религию, на этом человеку хиджр не обязан. Но сунна, говорит имам Ахмад и имам Шафии, рахимахуллах. Это первый хукм. Почему это сунна хиджр делать? Чтобы численность кафиров не увеличить и их мункараты, чтобы не видеть. Имам Шафии, говорит, рахимахуллах, хадис пророка сунна нам указала, что хиджру с дарул куфр на дарул иман хиджру надо делать тот человек, кто боится за свой иман и не может открыто показывать свою религию и боится раскрывать свою религию. Откуда он взял? Он говорит, некоторым людям пророк ﷺ разрешил остаться, будучи в Мекке, даруль куфр, не делать преселение к Медину, хотя они могли делать хиджру, как Аббас ибн Абдул-Мутталиб. Хотя у него было за то, что он мог не скрывать свою религию в Мекке. Даже такой момент с даруль куфру, даже если даже ты можешь раскрывать открыто свою религию, соблюдать сунну хиджру делать, кроме трех групп. Один из этих групп является мусульманин, если сам остается в даруль куфре и может сам людей призывать, и это для него может распространить ислам в том месте, где он находится, шафииты говорят, этому человеку лучше, что даже остаться в даруль куфре и делать дават. Второе хукму, если он может отдельно себе место взять и не смешиваться с кафирами, если он хиджру делает тоже, если он помощь мусульман тоже не делает, если хиджру от него помощь для мусульман тоже если нету, тогда говорится, эти даруль куфры, внутри даруль куфры, который он имел местность, оставить это и хиджру делать харам имам Шафии, рахимахуллах. Потому что тот место, которое ты окружил, и свой ислам, это место является даруль ислам, хоть маленькое. Оставить это кафирам уйти, говорит, харам, если от тебя пользы нету, когда ты хиджру сделаешь. Третье, если он, будучи кафиром, если он, будучи мусульманином, может против кафиров воевать, или их призывать к ислам, тогда обязан он там остаться, не делать хиджру. Оставаться в даруль куфре и не делать хиджру. Но, если он не может свою религию там показать, и боится свою религию раскрыть, и не оставляет религию распространять, тогда важиб хиджру делать, кроме, если он из тех людей, которые Аллах Субхану ва Тааля разрешил хиджру не делать, из женщин и детей, которые не могут переселяться, да, выход найти. Можно вопрос? Что касается хадиса, где пророк, саллаллаху алейхи сказал, что я отрекаюсь от того, от каждого, кто проживает между мушриками. Да. Это ученые, тоже сам хотел объяснить, это ученые говорят, это хадис для тех людей, которые не могут открывать, показывать свою религию среди кафиров. Имам Шаукани, если говорит, оставаться среди кафиров и давать делать, если твоя польза больше там, тогда даже говорит харам хиджру делать. Это для тех людей, например, даватчик, может, будучи среди кафиров, ислам что приняли, или в даруль куфре, мусульмане есть, там ислам распространяет, дават делает, это все оставит, просто хиджру делать, ничего не делая, не воюя, просто ради хиджру делать, даже это запрещает ученые. Имам Шаукани, говорит, рахимахуллах, когда он шарх делал в своей книге, وَتَجِبُ الْهِجْرَةُ عَنْهَا из даруль харб хиджру обязан, когда говорит, он говорит, кроме для маслаха или узру. Он говорит, под маслаха имеет в виду те, которые могут распространять ислам
или же помощь для ислама, будучи он среди кафиров, дават там может делать. И за это маслаха он имеет право, не делая хиджру, даже, может быть, иногда оставаться обязан будет этим дару среди кафиров и делать дават, или же джихад, или другую помощь, которую он может делать. Это, в общем, я сейчас не хочу, чтобы весь ахкамуль хиджр здесь объяснять. Это целой лекции тоже не хватит. А здесь я просто хочу, чтобы с головы людей ушло, что только как будто один хукм есть в исламе. С дарул куфр надо хиджру делать, что бы человек не делал. Дават делает, или там он джихад делает. Что бы ни оказалось, например, даже может быть где-то человек джихад делает, ему говорят, ты что дарул куфр сидишь, не идешь к нам дарул ислам. Чтобы эта фикра у всех в голове села, чтобы эта фикра убрать, что разглас ученые есть, и есть хукму, когда хиджра ваджиб, и хиджра сунна, и хиджра харам. Это все ахкамы, которые на исламе, что она тоже, хиджра тоже касается. Для этого я мукаддим, это начало, предисловие так начал. Это первый хукму. Второй хукму. Женщины, даже будучи дарул исламе, ученые запрещают их брать в тех местах, которые им небезопасны. Имам Ахмад говорит, рахимахуллах, ты думаешь, что человек будет грешным, если он заберет свою семью в той местности, где от мушриков они не защищены? Да, говорит, конечно, как не буду от греха бояться, говорит, если так люди заберут своих жен, детей, которые они защищены от кафиров, что в плен попадут, или же их честь испортит. Я, говорит, раньше призывал, имам Ахмед говорит, чтобы люди хиджру делали в сторону Шама. Сейчас, говорит, я это запрещаю, когда там небезопасно стало. Это имам Ахмед в 241 году умер, рахимахуллах, он тогда это слова говорит, как будто сейчас нам тоже говорит он, такая ситуация. Вначале, если даже там была безопасность, когда небезопасно, чтобы остановить женщин, детей, не делали хиджру. С этого фатвы имам Ахмед, почему он изменяется? Сначала он говорит, я призывал хиджру делать, сейчас запрещаю. Потому что вначале была безопасность, когда небезопасно стало, он запретил. В этом лежит хукму для женщин и детей, чтобы забирать туда, где им небезопасно туда забирать детей. Также, например, Пророк саллаллаху сказал от хадис, который рассказал имам Хузайфа ибн Яман, ради Аллаху ан, он говорит, не подобает му'мину, верующему человеку, унизить себя. Ему сказал, как, я же Расулаллах, как унижает человек самого себя? Он себе предоставляет под бедствие, которое он не может таскать. Сам берет, идет, таскает туда, ту бедствие, свою семью и детей, и самого себя, которое он не может это бедствие сам таскать. Из этих предисловий, когда и мы видим, что этот хиджру делать тоже не обязательно, этот хукм хиджру тоже меняется с одной хукмы на другой хукму. И не считая это, после как этот вопрос я получил, и я связался с своим шейхом и другими учеными, и искал их фатава насчет хиджры в данный момент Шам. Единогласно те ученые, которые я знаю, они все порицают этого. Хиджры женщин или в общем? Хиджры женщины и детей. То место, где сейчас война идет, именно Сирию. Даруль Харб. Почему? Махдиси говорит, еще говорит, война, которая должна быть, даже еще не презрела, еще такая война нету в Шаме в данный момент. Какой тот человек, говорит, который свою семью и детей тащит туда, какой ум этого человека? Или говорит, он не ощущает, что дальнейшее, что там может быть. Таскать людей в ту местность, которая небезопасна своих детей, своих жен. И также он говорит,
Даже шамовцы сами, которые в Шаме живут, своих женщин, детей увозят, потом возвращаются в Шам воевать. А мухаджиры, как могут говорить, в такой трудностях, тем более забирать своих жен, детей мухаджирков, чтобы их безопасность предоставить. Из-за этого, например, история тоже повторяется всегда. Мы это почему полной темы разъясняем? Потому что это не сегодняшний вопрос хиджры. В Афганистане тоже после, как Талибан установили шариатский закон в Афганистане, многие с Европы, с Америки, из России, из арабских стран мусульмане хиджру начали делать, брали своих детей туда. И призывали всех, чтобы хиджру делали. В Афганистане было, можно сказать, 5-6 лет, полный почти 78% земли ихняя. Шариат идет, война не было. Это время даже они призывали. И все, очень много мухаджиров с женами, с семьями поехали туда. Как только вторая война, когда началась, когда весь американцы напали на Афганистан, этот момент стала большая беда. Один из муджахидов рассказывает, что там случилось. И одни, другие муджахиды пишут, свой полный текст написали, то, что там случилось. И они объясняют, какая беда там была. Один из больших проблем у них было, как спасти мухаджирских женщин, жен, детей, сестер. Это была, говорит, самая большая проблема. И он там целые истории рассказывает, что там случилось с нашими сестрами в Афганистане. Это когда окружили большинство наших сестер, там был Кандахар, там были, говорит, когда американцы напали, окружили этот муртады, афганские муртады окружили этот город, и сами первые, которые плен взяли, сестры мухаджиров, Джонни, дети, говорит, дочера их от 10 до 16 лет, многие из них, говорит, их амир, муртаду, этот командир, их говорит, молодых сестер, дочеря муджахидов, посадили, говорит, на машины и сами забрали, и знаем, для чего их забрали, наши сестер. Испачкали честь мухаджиров, которые шахидом стали, и тот же шахидом стали, в джихад вышли, окружили, подойти не могут, и они видят, и даже рассказывают, когда оттуда увозили женщин, тоже, говорят, в другом городе, когда приходили, каждый бегал, смотрел на машине, свою жену там есть, или своя дочь приехала, нет, такой, говорит, целые истории рассказывает, и целые беда рассказывает, и когда он сейчас видел, как-то рекой сейчас туда тоже каждый свою семью забирает, это то, что в Афганистане случилось, этот человек рассказывает, чтобы для этого пример брали. Чтобы не спешали люди брать своих жен, детей в такую местность, где нет им безопасности. Потому что даже, которые сейчас в Сирии есть, тамкин, это сказать, утверждение, как сказать, не такая полноценная утверждение, мы все знаем, каждый день нападение, отход, каждый день или село отбирают, заново забирают, нападают кафир, отбирают от кафиру. Такая война до сих пор идет. И нет безопасности, и нет в том месте даже клочок земли, который не бомбят, или же не могут туда враг прийти. Из-за этого он насиха делает то, что своими глазами он после 2001 года, который увидел, рассказывает, я это читал и плакал, то, что там происходило в Афганистане. Он говорит, афганок проблем не было, у них свои племена есть, родственники есть, села их защищены были. Проблема была дочеря, жены мухаджиров. Не могли их спасти, не могли, трудно было их оттуда вытащить. Из этого он, от своего сердца, его зовут Насир Муаммар, он из муджахидов Афгана. Он насиха делает, не брать жен, детей, такой местности, и не спешат этого, потому что говорит, то, что случилось в Афганистане, здесь тоже недалеко. У нас пример есть Афганистан, пример есть Босния, пример есть Чечня. Там то, что случилось, говорит, мухаджирками, и там тоже случится, из этого очень не повторяет эту ошибку, насиха делает.
И от этого мы что знаем? Мусульманка хиджру делает, Даруль Харб, который война идет, и там ахваль каждый день нападение, отход. И мы, как прочитали пророк саллаллаху, мусульманин не должен свое тело предоставить то место, которое унижает. Не таскать. Женщина не такая, не как мужчина. Мужчина, у него сила есть, он может терпеть. А женщина не такая. Когда некоторые муджахиды, которые в Афганистане вышли, которые писали книгу, и Гуантанамо, которые сидели, там они пишут, как они выходили, сколько они ехали, ходили пешком, уже вода закончилась, кушать закончился, с радиатора воду вытаскивали, выпивали, чтобы жизнь сохранить. Это мужчина может такие трудности терпеть, а не женщины, не дочера. Аллах Субхану создал мужчину, чтобы трудности женщину создал, чтобы дома сидела, как Аллах Коран говорит, «Вакарна фи буютикун», садитесь в свое дома, воспитывала своих детей. Для этого женщина создана, не для войны. Для войны мужчин, для женщин, для дома. Из этого еще, это первое, хиджу. Второе, что случится? Второе, что случится, если твой муж шахидом станет, о сестра, ты останешься вдовой. Останешься вдовой, и нету ни отца, ни матери, никто, кто за тобой может смотреть. За тобой есть, которые, десятки братьев, которые ждут, пока твой идда закончится, чтобы тебя засватать. И есть кады, которые нету знаний, как хочет налево, направо твой отец и мать, не кафир, не вали, или не должен тебя, я должен тебя замуж выходить, молодой человек, который даже нету знаний, тебя замуж выдает. Если не хочешь замуж выйти, твоя местность, какой-то макар, куча собирает, и как в гостинице там куча женщин будет жить. Вот конец сестре, которая хиджрила с мужем, если муж шахидом станет. И также некоторые братья, им не хватает одна жена, 2, 3, 4 жены, будучи они джихады, будучи они войной. Ну, конечно, можете сказать, не харам же 4 жены взять, не харам. Но ты, когда шахидом станешь, за собой кого ты оставляешь? 4 дов оставляешь, которые нету за ним, кто смотрит. Одно понятно, 2, 4 дов за собой оставляешь, которые без родственников, без авлия, которые не знают даже, что делать. И ты не знаешь, что с тобой случится. Если шахидом станешь, ушел, после тебя, твою семью, если там кто-то их честь испортит, какой қима, какой это останется твоего джихада? Из-за этого, как сказал пророк, саллаллаху чтобы поставить себя в том месте, которое унижает себя. Как унижает себя? Поставить тот место, который под бедом, который не может там таскать. Подвергнуться бедам. Да, подвергнуться под бедом, который он сам не может таскать. И еще большая беда, сестры говорят, он же муджахид, он не обманывает. И в внешности верит, и уходит замуж, и верит им. Да, алхамдулилля, общем все муджахиды богобоязненные. Общем все муджахиды вышли на пути Аллаха. Но не должны забывать, этим же среди муджахидов есть те люди, которые как-то понесло их туда, и все. Такие тоже есть братья. Братьям себя называют. И женится сегодня, разводится, один ночь побыл с сестрой, второй день разводится, не дает хак сестер и говорит, я в джихаде нахожусь. Если находишься, будь одной женой, будучи джихад 3-4 жены, потом говорит тебе, давай тогда наш хак, обеспечивай нас. Тогда ты прикрываешься своим джихадом и говоришь, я не должен обеспечивать, я должен на джихаде быть. Если ты должен на джихаде, ты не должен тоже 4 жены взять. Если 4 жены взять, это можно. Это тоже как хиджр, тоже, что там 5 ахкам шария есть. На этом тоже есть 5 ахкам шария. Бывает, когда ваджиб 4 взять. Бывает, когда харам взять. Бывает, когда сунну взять. Бывает, когда халал взять. Из этого насиха, тем более сейчас, в наше время, после этих слов, когда ученых я прочитал, слова имама Ахмада, слова имама Шафи, рахмаллах, имама Шаукани, это тогдашний ученый, нынешний ученый, когда я спросил тоже, и фатава выходит от шейха Абу Катада, хафизахуллах, и шейх Абу Мухаммад Мақдиси.
и другие муджахиды, которые старые, когда они видели то, что произошло в Афганистане, они все насиха делают, братья, не спешите своих жен, детей, призывать внутрь, забирать, хиджру делать, потому что еще полноценное утверждение этой земле у нас нету. Вот эту хукму, коротко, той сестре, которая спрашивает, что нам делать. Нам сестры говорят, что в Дарул Куфре сидите, хиджру не делайте. В таком положении сама сестра туда пойти харам, не только важиб, в таком положении пойти туда харам сестре. Как она объясняет, если ее оставляют ислам прикрываться, укрываться, свою религию соблюдать, если ее там оставят такое место, пойти, не зная конец какого будет, в данный момент, который истихрар нет, в таком месте сама пойти без мужа, без детей, хиджру делать, это харам. Еще другие, оставляя свои мужья, делают хиджру. Это все джихад для мужчин, женщины, сидите дома, воспитывайте своих детей, пока ваш муж вернется, воспитывайте львов Аллаха, которые будут возвещать религию Аллаха. Это ваша работа, это больше вам аджри приносит, чем вы, оставляя своих детей на произвол судьбы, идете туда на джихад или хиджру делаете. Это насиха от вашего брата для тех людей, которые уже хиджру сделали, хиджру хотят делать и спрашивают этот вопрос. А тот вопрос, который она в конце спрашивает, что им нам ответит, это же вопрос, это же хукму. Зависит, она говорит, вы сидите на земле наших врагов. Наши враги во всем мире. И где нам сидеть? До сих пор, где мы сидели? Во всем мире наши враги. Если это они воюют против ислама, наши враги, если этого человека оставляют, и он может религию показать, тем более это женщина или дети, им не обязан хиджру делать. И вопрос, что правильно поняли, есть, конечно, сейчас сестры, которые хиджру сделали. Что им делать тогда? Вот этот, один из этих запретов, почему и Махдис другие, по дороге тоже могут ее в плен попасть. Потом ты будешь думать, как жену спасти из тюрьмы, куда ее депортируют, что с ней случилось. И свой весь джихад портишь, по телефону кого-то звонишь, кого-то достаешь, кого-то делаешь, что и не можешь ничего помочь. Она находится за решетками твоей жены. Это случается. А те, которые уже перешли границы, пришли там, и этот, хотя ученые говорили, даже некоторые, надо, если небезопасно, надо им сохранить безопасное место. Им не обязательно, например, вернуться в Турцию обратно или куда-то в другое место. Там тоже не все места одинаковые. Там есть, которые каждый день бомбят, там есть места, которые, как война началась, даже вообще не бомбили, села есть. Или хоть в таких местах содержать свою семью, потому что муджахид, если его семья там находится, если враг нападает, он не думает защитить землю, он думает, как спасти семью с этого войны. Из этого вот мой насиха, вот слова ученых, которые я вам говорю, и Мақдиси, и Абу Катада, и которые я лично сам мог спросить, и вот эти фатавы, которые здесь ученых тоже привел, и слова имама Ахмада, свою семью брать в ту местность, где небезопасно, и после этих слов мой насиха тоже делать сабру, оставить семьи в том безопасном месте, хотя даже если она Дарул Куфр, пока будет для мусульман безопасное место мусульманское, которое нужно, и фардул айн хиджру делать. Алхамдулилля Раббил Аламин.